Да мы, сейчас, да, мы сейчас проводим реконструкцию э, еще одного лечебного корпуса, Сейчас мы э, ставили, все, потому что э, больных тесновато. Да, нам тесновато. В госпитале работают 4 профессора, 12 кандидатов. 6, 7. Еще есть особенность УНГА. Здесь расположено 5 кафедр хирургического профиля национального нашего университета и 3 кафедры терапевтического профиля. Также здесь развернуто санаторное отделение. Это уникальное отделение, по у нас в вооруженных силах нет. На фондах центра санаторное отделение. То есть есть возможность совершать замкнутый цикл. То есть сразу выходить на пятый уровень реабилитации. А зарахование того, что у нас рядышком есть санаторий Хмельник, наш военный, и он вошел в государственную программу по реабилитации, вот это уникальная возможность по замкнутому циклу работать для полной восстановления и реабилитации раненых. Ну, конечно, это касается спинальных больных вы знаете это льву а периферическая нервная система это РП А остальные здесь это уникальные базы и позволяет решать все эти вопросы